Миссисипи, река в США, одна из величайших рек мира. Миссисипи, главная река в Северной Америке, протекает исключительно по территории Соединенных Штатов Америки, хотя ее бассейн распространяется и на Канаду. Она течет с севера на юг и делит страну на две неравные части. Она протекает по территории 10 штатов, а ее бассейн охватывает 31 штат. Река Миссисипи имеет длину 3730 километров. Это делает ее второй по длине рекой в Северной Америке после реки Миссури, длина которой составляет 3767 километров. Более того, речная система Миссисипи-Миссури-Джефферсон имеет длину 6275 километров. Это делает ее четвертой по длине рекой в мире после Нила, Амазонки и Янцзы.